Вітаю вас, шановні. В ефірі інтерв'ю актуально. В ці дні виповнюється річниця страшної трагедії історії українського народу голодомору. Цій темі присвячена наша розмова. І до студії ми запросили директора державного архіву Дніпропетровської області Ніну Кіструцьку. Вітаю вас, Ніно Володимирівна. А також старшого наукового співробітника Дніпропровського історичного музею імені Дмитра Єворницького Дмитра Романчука. Вітаю вас, Дмитре. Добре. Шановні, перед тим як ми почнемо розмову, пропоную передивитись. Наша знімальна група вийшла на вулиці міста. і От що думають жителі нашого міста на цю тему? Давайте подивимося, а потім обговоримо. Будь ласка. Це був намірний голодомор, наскільки я знаю. Погибло очень много людей, действительно. Но я знаю, что Сталин готовился к этому. Забирали все продукты, которые были у людей, и продавали за границу. За счет этого покупали э, оружие, чтобы быть готовым к войне, насколько я знаю. Убиваться голодомором нельзя ни в коем случае. 33 -го года, тем более. Сейчас 2014 год, а не 33 -й. Сейчас другие проблемы, намного важнее голодомора. Я считаю, что много замалчивается, вот, чтобы не шокировать людей так как по многим данным сама власть этот голодомор и сделала ну, специально. Ну, насколько мне известно, то это было спровоцировано советскими властями. То есть ну, специально вывозилась еда с Украины. Ну, то же самое геноцид, проще говоря. Когда Сталин просто поставил задачу, а люди ее не выполнили, пришлось забирать ту пищу, которая у людей была в виде пшениц и урожая. Для того, чтобы сделать показатель. Это была репрессия со стороны властей. Должны быть помнить об этом в том ракурсе, чтобы не повторить второй раз такой ошибки. Не знаю Холдомора. Для меня это прошло стороной. Это репрессии, сталинские репрессии, направленные против украинского э, селянского класса, которые в 1933 году было уничтожено более миллион, ну, миллионы людей погибли от Голодомора. Как говорили и Сталин готовится к войне. Мы не знаем, это правда или нет, поэтому ну, погибли много миллионов людей. Нужно передавать это потомкам. Поколениям. Да. Устно. Говорите Устно, письменно в книжках истории. Говорить об этом, не, не бояться говорить об этом на публике и не забывать это, свою историю. Я о нем очень мало знаю, но я знаю, что отношение к истории двоякое. Если сейчас у нас э, Украина э, пирамиды Хиопса. Строила, то не хочу комментировать. Я считаю, что условия жизни всегда можно побороть. В то время планомерно обижали и уничтожали украинский народ, высылали, люди очень страдали от этого, и должно это все время остаться в наших сердцах. Лазомор 33 -го года. У меня э, в материной семье было 13 человек, э, детей, из них после голодомора, по-моему, осталось или четверо, или трое. Этим все сказано. Во-первых, не только Украина. Большая часть воздала по Волжье, вообще южные регионы СССР. И, в принципе, некорректно говорить о Голодоморе, о каком-то массовом вымирании украинцев. Во-вторых, не спланированная акция, я уверен в этом. Это перегибы на местах, какие-то определенные просчеты руководства, но это не было более спланированной акцией. Память. Я, в принципе, уверен, что достаточно просто программа в учебниках и в истории. Есть куда более трагичные случаи. И просто, в принципе, не стоит возводить это в рамках какого-то культа. Колодомор была при советской власти, это для того, чтобы угомонить украинский народ, потому что они выступали против нее и хотели освобождения. И поэтому сделали колодомор. Но я считаю, что ну, надо каждый год, ну как бы. Эм... Увікавічувати таких людей, ну писати або там статті, розказувати передусім, треба шанувати, згадувати самому, а не покладатися там на уряд або те, що там в школах мають проводити заходи, а самому пам'ятати і згадувати. Ну, шановні подивились, бачимо, що немає єдності, і особливо от як ви прокоментуєте ті думки, що на на щастя, на щастя, я вважаю, їх не так багато було, але от не до голодомору зараз є речі важливіші, взагалі, ну так не найважливіша тема. Це сьогодні. От як ви це прокоментуєте? Міно? ну на мой взгляд, яка точка зріння має право на життя. Що стосується голодомора. я, как историк и архивист, очень много работавший по этой теме в свое время, э, могу сказать, что это действительно одна из наиболее страшных, трагичных историй, э, страниц в истории нашей э, Украины. Я совершенно прав был э, один из респондентов, который говорил, что э, касалась она не только украинского населения, это действительно правда, применительно к нашей области, я могу совершенно авторитетно, и это документы подтверждают, сказать, что э, Голодомор в нашей Днепропетровской области коснулся абсолютно всех представителей всех национальностей. Но если сделать небольшой экскурс в историю, мы знаем, что наш край колонизировался немцами, евреями, то есть он был очень многонациональный. И по количественному составу, скажем, этническая группа украинская стояла только на четвертом месте после россиян, немцев, евреев. Четвертыми были украинцы. У нас очень много фактов, когда в умирали и э, целые немецкие поселения, вот, например, э, молочанские колонии в Запорожской, э, нынешней Запорожской области, не Днепропетровской, э, 40 молочанских колоний, практически полностью немецкие колонии вымерли. Э, к середине 30-х годов практически исчезли э, с карты Днепропетровской области еврейские национальные поселения. Вот. То есть э, говорить о э, уничтожении исключительно украинского населения, э, например, Днепропетровской области мы не можем. Ну, я как архивист хочу сказать, что э, для того, чтобы в нашей истории было как можно меньше белых пятен, э, архивистами э, на протяжении вот уже 20 лет проводится очень большая работа по выявлению документов по голодомору. Э, для кого-то это важно, для кого-то может быть нет, но я считаю, что э, с точки зрения историков, исследователей, э, необходима вот такая серьезная источниковая база для того, чтобы ответить на то, э, действительно ли голодомор... Голодомор был искусственно созданным явлением, или э, это были политические последствия, э, скажем, скажем так, политики Сталина, проводимой э, во всем Советском Союзе тогдашнем. Но в Днепропетровской области, надо сказать, что внимание властей было э, особо... Э, скажем так, власти Москвы относились э, особенно к Днепропетровской области. Э, хотя бы можно вспомнить э, так называемое Ореховское дело. О нем сейчас мало кто знает, но историки-специалисты прекрасно знают о нем. Это репрессии, э, которые начались в Ореховском районе против э, среднего звена партийных работников, глав колхозов, сельских советов. Это дело было на личном контроле у Сталина, и он решил сделать его образцово по распространить опыт репрессий среди коммунистов на практически все области тогдашнего Советского Союза. По этому делу было привлечено более 200 человек и репрессировано, расстреляно 74 человека, то есть достаточно большой процент. Что касается массивов документов по Голодомору, то вот в нашем областном архиве в первую очередь это рассекреченные документы, причем рассекретили мы их еще в 1989 году. А на сегодня уже все документы рассекречены? Да, все документы, которые относятся к периоду 1932-1933 года, они рассекречены полностью. Начали мы эту работу в 1989 году, тогда же мы создали коллекцию воспоминаний людей, переживших Голодомор, причем тогда это было нам легче сделать, потому потому что было больше свидетелей этих сумасшедших событий. Вот. Потом в 1998 году нам была передана большая коллекция документов о высланных, раскулаченных и высланных за пределы Днепропетровской области и Украины. Это почти 12 тысяч томов. И э, в 2007 году, в первом полугодии, мы досрочно приняли, обработали э, записи актов гражданского состояния, которые были переданы ЗАГСами, органами юстиции. Всего подтвержденных документально свидетельств по нашей Днепропетровской области сохранилось 65 432 записи. Это не величезный массив. Нет, это не Нет. величезный массив. Это всего пятая, по нашим подсчетам, всего пятая часть тех документов, которые могли бы быть в ЗАГСах, если бы не война, если бы не определенные технические условия, которые создавал сталинский режим, с тем, чтобы скрыть те события, которые происходили здесь, на Украине, в 1932-1933 году. Ну, например, запрещалось фиксировать смертность детей до года. Это считалось нормальным, хотя среди этой возрастной группы смертность была очень высокой. В 1932 году перестали выпускать типографские бланки записи о смерти. И органам ЗАГСа предлагалось вести записи о смерти на каких-то листочках, может быть, в каких-то тетрадках и так далее. Лидовки, на чем... Да, на чем попало. Вот. Но во всяком случае, достаточно высокий процент того, что эти записи потом на типографские бланки не попали, и большинство из них было утрачено. Вот есть такой, например, значит, факт, что в, Калифор... в Калифорнийском университете, в библиотеке Калифорнийского университета был обнаружен реестр умерших по селу Романково Каменского района Днепропетровской области, где числится 600 человек, то есть каждый седьмой житель этого села, взрослый трудоспособный житель этого села. Вот. Каким образом этот источник оказался в Калифорнийском университете, сложно судить, но я думаю, что большинство вот этих документов, написанных от руки, они будут Розсіялість, скажімо так, по всьому світу ну, і потерялася. Дивовижні в речі, ви да. розповідаєте, Ніно А Якщо повернутися до того, що ми почули на початку передачі, Дмитро, скажіть, будь ласка, от яка вас як історика, яка думка з того, що ви почули, найбільше привернула увагу? Що б ви хотіли прокоментувати? Прокоментувати. Ну, власне, знов таки повторюсь, кожна думка має право на існування. Тобто, ну і власне. Привернуло увагу, те, що говорять про те, що ця тема замовчується, що ця тема там, активно не досліджується, не розкривається. Це не так, тому що ця тема досить активно досліджується, видана величезна кількість літератури, ті ж самі архівні документи, цілі, цілі збірки видавалися. І, і зараз робота продовжується, можливо, вже не, не в тих обсягах, як, наприклад, 5-10 років тому, але все одно робота продовжується. І, наприклад, по на прикладі минулорічної конференції, міжнародна конференція в Києві в листопаді 2013 року, проходила по тематиці голодомору, власне. І там величезна кількість доповідачів, які розкривали такі актуальні ті теми, які ну, починають останнім часом досліджувати. А саме Наприклад, там теми психологічних, моральних наслідків голодомору особливо активно. Там інститут демографії, соціальних досліджень проводить дослідження в плані. Демографічних втрат в плані демографічних втрат навіть по місяцям, по по певним регіонам, по районам розраховують там голодомор, трактується там ну, з погляду сучасних таких, якби методів історичних досліджень. Там залучаються і статистичні, і психологічні методи. Там голодомор як історична травма. потім Наслідки голодомору і для подальшого розвитку суспільства, як села, так і взагалі українського і взагалі як суспільства, яке постраждало від такої історичної травми, от як голодомор і подальшому репресії 30-х років. Дякую. Шановні, після того, як наша знімальна група поспілкувалася з жителями міста, ми їх просто так не відпустили. Ми попросили задати їх питання, от саме вам. До цієї студії. Давайте послухаємо, що, що їх цікавить. Должно быть точно документально подтверждено, где он был, кто его начал. Если это людям интересно, то должно быть все как бы честно и прозрачно. Откуда он пошел, почему он пошел, ну, с какой целью, вот так вот. Для каких народов, кого-то там уменьшить, не уменьшить, или с какой вообще целью, или стихийно, спонтанно. Все это как бы должно стать ну, исторически документировано. Ну, Ніна Володимировна, ви вже почали говорити про те, як ви працюєте з документами, а от саме чи збереглись документи, які партійні, можливо, документи, які говорять про те, хто чи були ініціатори голодомору. у нас хранятся фонды партийных архивов всех по области, но дело в том, что однозначно сказать, что вот в партийных документах было написано указание о том, чтобы вот уничтожить определенное количество людей, такого мы не найдем ни в одном документе, потому что открыто об этом не говорилось. Основная цель была уничтожение среднего крепкого крестьянского хозяйства на селе и прекращение сопротивления сталинской политике. Коллективизации. Поэтому э, Голодомор, конечно, нельзя четко вот, э, прослеживать Голодомор только э, за период 17 месяцев от э, апреля 32 по ноябрь 33 как вот в литературе э, квалифицируется этот период. Э, я как историк считаю, что нужно эту тему рассматривать значительно шире. Где-то с 1929 года, когда началась массовая коллективизация, и у нас, например, на Днепропетровщине первые признаки,

после того, как зашел снег в 1932 году по лесам, лесополосам, в полях было разбросано такое количество умерших людей, что подсчитать их и идентифицировать было невозможно. Местные жители просто массово хоронили их в братских могилах. И сегодня у нас по Днепропетровщине установлено 122 памятника и памятных знаков, но я думаю, что это далеко не все захоронения, которые на сегодняшний день выявлены. Еще работа очень большая предстоит в этом отношении что касается вот еще документов которые были выявлены в нашем архиве мы вот проследили например такую тенденцию левый берег Район, районы Левобережья страдали от голода больше, чем районы Правобережья. Это тоже тема для исследования. Ну, мы, например, вот как архивисты проследили, например, такую связь, как последствия Павлоградского восстания, которое произошло в апреле 1930 года, о нем мало знают. Это в основном документы Службы Безопасности Украины, и хранятся они в Центральном архиве Службы Безопасности в Киеве. Очень большое число историков имело доступ к этим документам. Это явилось как бы следствием вот политика на, лево, на, лево, на левом берегу Днепра по отношению к правому. В целом мы можем говорить о том, что население Днепропетровской области за 1932 33 год в целом сократилось в три раза, а вот такие районы, как Павлоградский, в семь раз. То есть последствия были колоссальными. Сказать о какой-то общей цифре, сколько людей погибло, мы не знаем даже общей цифры по Украине. Называется вот историками, ну, наиболее такая консолидированная цифра, это 3,9 миллиона человек. И плюс демографы в своих исследованиях предлагают еще непрямые Потери — это нерожденные дети. Это примерно еще миллион сто тысяч. То есть примерно 5 миллионов человек по Украине. Я уже говорила, что Днепропетровская область — одна из самых пострадавших на Украине. По нашим подсчетам, приблизительно документально подтвердить можно только где-то 750-800 тысяч человек. Но я думаю, что эта цифра не окончательная, она могла бы быть и больше. Шановні, є ще у нас багато питань, але, на жаль, Ніно Володимирівна, в основному ви сьогодні говорили і говорили дуже, я не скажу цікаві, тому що така тема це не підходяще слово, але такі речі важливі, і я деякі... До свого сорому, чесно кажучи, не знав. Тому при нагоді і вас, Дмитро, і Вас Ніноволодиморна, я запрошую до продовження цієї розмови, тому що Добре, є ще про що говорити. І вам, Дмитро, також певен, є про що сказати, тому що історичний музей теж багато робить для цього. Власне, ви разом Дякую. піднімаєте цей величезний пласт нашої історії. Шановні, щиро вдячний вам за розмову. Бажаю вам успіхів і сподіваюся, ще побачимося. Дякую. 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 Шановні, з вами було інтерв'ю «Актуально», говорили про річницю Голодомору. На все добре, побачусь. А про виставки?